Друзья, всем привет! Сегодня очередное видео с учебным ульем, на примере которого покажу вам объявленную в названии тему «Круговорот рамки улья». Почему так? Потому что мы рассмотрим весь цикл рамки от ее момента постановки в улей и до ее перетопки или утилизации. Рассмотрим, когда применять какой-то способ и как вообще это сделать. Потому что у начинающих пчеловодов и даже у тех, кто уже занимается не первый год, возникают вопросы, часто задают, каким образом вот сделать так, чтобы в рамке не было ни расплода, ни меда, то есть успеть ее забрать, чтобы не терять ни мед, ни расплод, чтобы ее забрать темненькую и пчелы не успели ее опять пустить в работу. Сегодня мы это все подробно рассмотрим, но прежде чем приступим к этой теме, я бы хотел сделать очень важное заявление, объявление. Сегодня суббота, 4 апреля, а вот через неделю, в субботу, 11 апреля в 19:00 на моем канале будет стрим с прекраснейшим пчеловодом, практиком, опытным пчеловодом, просто профессионалом своего дела Владимиром Егоровичем Малыхиным, который занимается изоляцией маток, автор книг, множество книг. Это будет не просто его выступление, спич, какая-то повторяющаяся информация из книг. У нас будет с вами уникальная возможность задать ему те вопросы, которые у вас есть по этой теме. Что-то не получилось, что-то у вас есть применительно к вашему региону, вашей ситуации, вы хотите уточнить и так далее. То есть массу вопросов мы можем задать и уточнить. Я уже приготовил ряд вопросов для Владимира Егоровича и надеюсь, это будут интересные вопросы, которые смогут раскрыть более полно тему, потому что у меня они есть. Если они есть у вас, вот здесь в углу QR-код моего телеграм-канала, телеграм-группы, куда вы можете подписаться, зайти и написать вопросы, которые вы хотите, чтобы мы задали Владимиру Егоровичу. Вы, конечно же, можете в комментариях во время стрима писать эти вопросы непосредственно во время обсуждения. Но вдруг, если вас не будет, если как-то сложится так, что вы не сможете быть присутствующими, для того, чтобы мы обязательно задали ваш вопрос, напишите его либо здесь в комментариях под этим видео, либо туда в Телеграм, и мы обязательно его зададим Владимиру Егоровичу. А теперь приступаем непосредственно к нашим рамочкам. Итак, когда я начинал, признаюсь честно, у меня не было никакого представления о том, как это все происходит в улье. Я знал, что там есть рамки, но у меня был такой вопрос, что еще и рамки покупать нужно. То есть, для меня казалось так, улей купил, и уже там как-то оно, все это дело пойдет. Но что делать нужно рамку, да еще как она устроена, я не знал. Потом, когда уже узнал, оказалась рамка это вот такая вот деревянная конструкция, верхний брусок, боковые планки, нижняя планка имеют определенную форму, разделитель Гофмана, могут быть без него, еще есть проволока на 5 обычно, 5 проволок, бывает на 4, но она хуже. Об этом, кстати, у меня есть видео по поводу рамок, посмотрите, я его оставляю, как всегда, в описании под видео и в рекомендациях. И также это обязательно ее основа вощина, которая наващивается, лист вощины наващивается на эту проволочку путем разогрева проволочки либо прикаткой. И вот когда мы ее туда закрепили, уже такую готовую рамку с вощиной мы вставляем в улей. Куда именно вставлять, как и как пчелы отстраивают эту вощину, по каким принципам. Также есть прекраснейшее видео, оно уже там близится к 1 000 000 просмотров, потому что объясняет научно сам принцип отстройки вощины. Не вот именно прям куда ставить, но хотя и куда я там тоже рассказываю, потому что всегда стараюсь дать максимум своих видео, чтобы вы почерпнули множество информации и у вас осталось меньше вопросов. Ну и кроме того, там в комментариях очень много писали разных моментов, можете тоже почитать. Так вот, сегодня поставили мы, значит, рамочку с вами в улей, пчелки ее оттягивают и что значит оттягивают? Настраивают на вощине соты, удлиняют их. И получается шестигранная ячеечка, в которую пчелы ее используют двумя способами. Либо закладывают туда корм, пыльца, превращающаяся в пергу, либо мед, нектар, превращающийся в мед, либо же они используют ее под расплод. То есть матка сеет туда яйцо, и там воспитывается личинка. После определенных метаморфоз из этой ячейки выходит уже здоровая, живая, полноценная пчела.
Итак, друзья, в чем же особенность самой рамочки, почему их нужно менять, почему нужно обязательно держать руку на пульсе и не допускать нахождения в улье старых сот? Да, действительно, у каждой рамки есть свой срок годности, срок жизни, ресурс, за которым необходимо следить и обязательно утилизировать рамку, либо же отправлять ее в перетопку. Итак, друзья, если дерево у нас служит намного дольше, мы видим, что оно и светлое, сильно там какую-то форму не потеряло, и восковая моль может погрызть дерево, испортить, и муравьи даже, и так далее. И вообще рамка может заплесневеть, со временем стать темной, погрызанной, и там еще чего-то. Короче, может реально дерево испортиться. Либо просто уже она расхлябалась, конкретно там ее уже не собьешь, не отремонтируешь, просто выбрасывается такая рамка, и все. Желательно сжечь даже. Но когда дерево у нас еще в порядке, у нас раньше всего изнашиваются именно соты. Вот соты, видите, я искал рамку наиболее темную, но не нашел. Слишком темную. Такая, она еще годится в эксплуатацию. Там из нее может 2-3 поколения выйти, но темнее не нашел. Короче говоря, это уже на грани рамочка. Как это определить? Каков механизм? Здесь важно знать. Смотрите, что происходит. Когда у нас есть чистые соты, просто воск, да, матка туда посеяла яйцо, личинка имеет свой кокон. Когда она превращается в пчелу, этот кокон полностью прилипает к стенкам восковой поверхности сота. После того, как это произошло, пчела уже там здоровая вышла, а этот кокон остается внутри. И так все соты заполняются этими коконами. Происходит наслоение коконов, соответственно, ячейка уменьшается в диаметре. Не намного, но уменьшается. И с течением времени, где-то через пару лет уже использования такой рамки, ячейка становится настолько мелкой, что рождаются мелкие пчелы. А мелкие пчелы – это меньше меда, это не такие крепкие, может быть, даже не так долго живут. Это научно доказанный факт, здесь не требуется каких-то дополнительных аргументаций. Пчелы из старых сотов темных выходят мелкими. Второй аспект, жуткий недостаток темных сот, это то, что есть определенная микробиота в самой личинке, и потом после того, как она выходит, ее экскременты, все это пчелки, конечно, чистят, но что-то остается. И такие рамки могут быть источником вирусов и болезней, особенно переносчиком каких-то грибковых заболеваний, а также различных, которые спорами передаются, там вирусы, бактерии, в общем, весь ряд, вот любое, открывайте справочник болезни пчел, абсолютно все может передаваться через соты. Итак, друзья, поэтому обязательно нужно своевременно менять. Как определить, чтобы не смотреть по сроку, не писать там дату изготовления рамки, дату, когда вы вставили ее в улей, и не смотреть, не засекать 2 года. Пчелы могут ее использовать интенсивно, могут не использовать интенсивно, а также рамочка может быть вообще занята медом, и чисто мед в нее пчелки складывают, и как медовая сушь она у вас может служить в разы дольше. Вот такая вот рамка, в которой не было расплода. Она выглядит вот таким образом. Она светлая, и ее можно использовать и использовать. А теперь мы идем непосредственно к круговороту рамок. Значит, после того, как мы вставили вощину, она у нас употребляется пчелками. Если они в нее складывают мед, мы можем потом мед поднимать наверх, либо же вообще рамки сверху. Там я сказал, это отдельная история. Медовая сушь, конечно же, тоже должна заменяться. Но такая рамка, она в принципе является просто тарой под мед. Если у нас есть расплод в рамках, как там быть? Очень часто спрашивают, как заменять, как вообще определить, когда менять. Есть такой способ, который описывается в любой книжке, литературе, на сайте каком-то и так далее. Говорят, ты возьми рамку вот так вот на свет ее посмотри, если она не просвечивается, ну мне солнце там, надо в ту сторону смотреть. Я, честно говоря, еще ни одной рамки не видел, чтобы вообще прям не просвечивалась. Ну было там, я когда-то у кого-то, у дедов покупал пчел, и там рамки были, они, во-первых, вот здесь такие черные, как, наверное, моя куртка, и плюс ко всему, там действительно они, то есть, ну, вообще не светились, я не знаю, пчелы в них и не развивались, они там чисто вот все время были с медом. Деду жалко мед выбросить, он не знает, как от него избавиться, и поэтому у него всегда такая рамка, она уже вот здесь вот там просто, ну, короче, кошмар. Я показывал, у меня есть рамки в разных видео, там, посмотрите, есть видео, также я говорил о темной и светлой суши, миф или правда, тоже все вам оставляю, посмотрите, не буду на этом останавливаться. Идем непосредственно по нашей теме. Значит, в следующий момент, после того, как у нас пошел расплод, пошли поколения, мы отбраковываем не только тогда, когда она уже прям не светится, а просто видим визуально, что рамка действительно темная. Вот такую рамку я уже не хочу использовать в этом сезоне. Она у меня уже отложена, она, как видите, не в улье, но в ней есть мед. Вот здесь вот меда полно, и вот здесь вот тоже есть мед. После того, как пчелы перезимовали, эта рамка вот в этом месте не имеет ничего.
ни яиц, ни меда, то есть она пустая. Если вы при весенней ревизии, как только посмотрели туда в улей, увидели такую пустую рамку, либо осенью, когда собираете гнездо, то вы сразу же можете такую рамку отставлять, убирать. Что делать с этим медом? Поговорим чуть дальше. То есть вы ее убрали, вот она у меня убрана, уже пчелы ее не будут осваивать. Мед из нее забрать можно очень просто. У нас в улье весной, сейчас вот весна, апрель месяц, есть всегда вот такое положение дел, да, несколько рамок, вот 7, например, рамок было, сейчас я одну достал, и 2 по краям у нас в центре гнезда, сформировано гнездо в центре улья, у нас есть 2 заставные. Мы берем такую рамочку, приносим сейчас в улей и ставим за заставную. За заставную они не будут сеять расплод. Они будут забирать этот мед и переносить его в гнездо. Как только мед забрали, мы увидели, что там, ну, практически вообще, вот прям бывает вообще аж вылезали, бывает там где-то чуть-чуть что-то. Все, взяли ее и перетопили на воск. Эта рамка сама по себе прекрасна, еще может служить. Где-то почистили, почухали. Сразу же, если воскотопка паровая, она и продезинфицировалась. Если нет, то горелочкой или строительным феном прожгли ее, чтобы нигде ничего не осталось, никаких вот этих вот бактерий, вирусов и всего остального. Патогенной микрофлоры мы ее называем. То есть вот такой способ за заставную прекрасно все это дело убирает. И тут появляется вопрос, а что делать, если нельзя за заставную? Видите, у меня улей 10-рамочный, соответственно, в нем меньше маневренности. Там у меня стоят ульи 12 рамок и есть лежаки, несколько штук. Но, значит, смотрите, в чем нюанс. В лежаке вообще все просто. У него, если тут семья сидит, тут еще карман большой, и мы там можем за заставную ставить, все прекрасно. В 12-рамочном улье, чем они мне нравятся, тоже есть где разгуляться. Даже если 8 рамок перезимовало, мы делаем следующим образом. Я беру весной, убираю одну заставную. Если действительно 8 рамок, это прекрасное количество перезимовавшей семьи, все рамки ставлю вот сюда, к одной части, только бы он у меня не перевернулся феерично. Вот так поставили к одной части, соответственно, мы уже на одну рамку место сократили. Сделали вот таким образом, у нас появился тут карман. Там пчелки развиваются, у них гнездо, а сюда в этот карман мы посмотрели, перебрали гнездо при втором осмотре весеннем. Увидели, что ну какая-то рамочка не освоена, нет в ней расплода и меда мало. Например, это была какая-то крайняя рамка. Глянули, ну да, темная, что там ее, надо менять. Взяли ее, поставили за заставную, а сюда либо какую-то вот такую вот светленькую рамку, которую я держал уже в руках, вставили, пусть матка в нее засевает, то есть взяли медовую сушь и засевает. Кто там начнет писать или хочет написать, что в медовую сушь не сеет, тоже есть видео, и тоже я его прикрепляю под этим видео, посмотрите, лупит она в медовую сушь аж бегом, когда некуда, то не перебирает, она вообще перебирает там вообще по другим причинам, но опять же, видео не об этом, не зацикливаемся, значит, поставили таким образом за заставную и все. Но и тут есть нюанс, когда и так могут не забрать. Что происходит? Рамок у вас много, вы хотите реально профессиональное пчеловодство, это 30-50% рамок обновленных за сезон. Это нормально, это правильно, это здоровая пасека, залог здоровья пасеки, обновление рамок и сот. И какой может быть нюанс? Вы вот так рамочек наставили, ну 2-3, да. Они у вас там выбрали. Вы же сюда им медика ложили, канди, еще там чего-то давали. И они не весь мед забрали из рамок. Что тогда происходит? Мед у вас в рамках остается. Гнездо постепенно расширяется. Круговорот суши, если сушка, например, ну вот такая, давайте вот эту возьмем для примера, да, светленькая, видите? В ней и пчелки были, расплод был. Но и тем не менее она еще потянет, да? Можно ее использовать. Если из такой рамки медик выбрали, мы ее ставим в гнездо, и пусть они в нее опять там сеют яйца, складывают себе запасы, это их дело, что они там будут делать. Вернули. А если действительно вот из такой все выбрали, мы уже сказали, что с ней делать. Но нюанс, который возникает на вот таком этапе, допустим, вы расширили гнездо, у вас уже вот столько рамок в улье, и тут одна стоит, зацвели уж давно деревья в саду. И тут пошел нектар. Пчелам уже на тот ваш каменный мед, который там закристаллизовался в той рамке, по барабану. Потому что, чтобы его взять, нужно полететь за водой, принести воды, капнуть на этот мед, подождать, пока он растворится, забрать его и принести сюда в гнездо. Такой у них процесс. Это долго, это потеря времени. Пчелы его экономят, потому что живут мало, хотят быстрее все успеть. Поэтому такой мед остается там, и все, и он уже не используется. И, кстати, вот таким вот образом мы все это
составляем, у нас гнездо наполняется рамками, и мы не знаем, что делать с этой рамкой. Поставить ее внутрь, это значит вернуть это непотребство опять в оборот. Но нам ее нужно перетопить, а мед остался. И вот тут вот уже мы прибегаем не к методу замещения, а к методу изъятия. То есть мы просто убираем эту рамку из гнезда, эту убираем рамку. Потом пересмотрели, нам какая-то не понравилась, реально темная, вот такая. Она нам тоже не нравится. Мы и ее убираем, если в ней нет расплода. Убрали. Следующий момент, значит, вопрос, на который отвечаем. А если есть расплод? Вот как вот рамку глянули, не досмотрели, или как-то пчелы успели вот в такую засеять, да так хорошо прям засеяли, но ее надо убрать. Ждем, пока они выйдут. Смотрим на силу семьи, так, чтобы не переохладить ни в коем случае расплод, и ставим ее второй от края гнезда. Если улей уже полный, то крайняя рамка, мы ставим ее второй, потом берем, можем даже еще какой-то крайний ее вот так вот перегородить, то есть максимально изолировать от матки, чтобы матка туда не пошла. А вот здесь сформировать там вощинку, еще что-то светлую, чтобы матка здесь крутилась. Ждем, пока выйдет, можно даже что-то записать или запомнить, и смотрим. Ну там крестик какой-то маркером поставили, ручкой написали. Смотрим, когда выйдут все пчелы. Как только вышли, убираем, даже если есть тут засев или там немножечко чего-то это. Но все, ну не жадничайте, не жалейте, уже убираем. Главное полностью печатку не убирать. Если там даже пятнышко какое-то запечатали, а там еще ну, чисто яйца, тоже убираем. Не жадничайте, не жалейте. Вы сделаете так только лучше, а не хуже. Следующий момент, когда мы все же их убрали, то есть не замещением рамок, не замена на вощину, а вот конкретно замещение, изъятие суши. Что мы делаем, когда мы ее убрали? Она же у нас в хозяйстве остается, в пчелином. Что с ней делать? Как ее? Значит, вот когда готовился к тому видео, мы разговаривали с Владимиром Егоровичем, ну, тем не менее, да, пчеловоды, когда начали о чем-то говорить, все равно о чем-то поговорили, хотя будем говорить. И вот мне фраза Владимира Егоровича понравилась, я ее запомнил, теперь всегда буду цитировать. Он говорит, что всегда говорит, пчеловодство без отводков – это не пчеловодство. Пасека без отводков – это не пасека. Так вот, такие рамочки, куда мы их делаем? Либо рой, либо вы сделали отводок. Ему обязательно нужны корма. И они не кинутся, слабая семья, сеять в эту рамку максимально, тем более, если она будет стоять с краю. Вот, например, вы сделали отводочек на 2 рамках. Взяли эту, подставили отводочку сюда, они из нее тягают корма. Взяли этому 2 там, или 3-рамочному, может 4-рамочный отводочек, или пакет у кого-то купили, и взяли этому отводочку, обязательно поставили рамочку на докорм. Они ее отсюда обязательно заберут. В молодых отводках мало летных пчел. Как правило, особенно если это вы на своей пасеке сделали. Вы отводок сделали, летные слетели. Внутри улья остаются молодые пчелы, которым надо продолжать жизнедеятельность. Рамочку поставили, они все туда перенесли. Когда они все перенесли, естественно, уже понятно, что с ней делать. И так далее. То есть мы такие рамки берем и вот таким вот образом переносим. Бывают там способы, когда их вымачивают в воде, типа получается медовое сыто, и потом они медовую сыту раздают, а это вот осталось так. Я бы не рекомендовал так делать, потому что вместе с медом там отквашивается вот эта вся ерунда, и вы, получается, все отквасили, то, от чего хотите избавиться, да, и бахнули опять это все туда в виде меда, который может остаться и на зиму, и на следующий сезон. Не делайте так. И еще, друзья, я когда говорил о отбраковке сот, я упустил один момент. Я сказал, что мы смотрим по цвету и так далее, но еще я отбраковываю обязательно по состоянию сота. Вот видите, здесь в углу есть трутовые ячейки. Они мне не нравятся, они определенно заполняют это пространство. Здесь может быть все совсем по-другому. Вот тут сот подпорченный, то есть он там уронили его и все остальное. Уже вот проволока торчит, то есть визуально такой сот бракуется, потому что он тут вот погрызанный или спаленный, не знаю, что с ним случилось. Это все, это отбраковка. У него, у этого сота 5% отсутствует построек, и они на старой такой суши ничего строить не будут. Дальше бывает ситуация, когда в сильной семье стояла рамка. И вот видите, здесь идеально ячейка в ячейку оттянуты именно пчелиные соты. Тут вот чуть-чуть 2 рядочка прошлись трутовыми, и даже вот маточник был когда-то. Значит, ну вот такой сот, он хороший, да. А есть такие, которые вы поставили вощину сильной семье при затухающем взятке. И бывает, она вам вот здесь по центру где-то бахнула такой язык, пятак, вот видите, вот это вот трутовые соты. Такая тоже идет в перетопку. Не ждите там ни
оставляйте ее надолго, потому что нужны качественные соты. Очень часто бывает так, когда люди сами рамки делают, имеют какой-то опыт, не имеют, точнее, опыта, или взяли плохую некачественную проволоку, и ульи стоят на солнце. Бывает часто такое, что под тяжестью меда и действий солнечных лучей вот эти вот все ячейки вот так вот и поплыли. И вот здесь у вас и отрывы есть, и пчелы там ремонтируют, заделывают. У пожилых людей часто видел рамки, вообще вот так вот смотришь на них, видите, она здесь немножко с волной, так у них вот так вообще волнами, и там, где волна не сходит и опять пошла, там такой как бы межгорье и так далее. То есть такой сот, он имеет на 20% меньше полезной площади для расплода. Поэтому никогда такие соты не используйте. Их нужно отбраковывать. В конце сезона посмотрели визуально на качество ячеек. Если там оно плохое, но сот еще более-менее вот такой вот светлый. Вот здесь видите тоже пятак трутня, вот здесь вот чего-то там отвалилось, вот тут пятак трутня, поэтому эта рамка и не в улье, потому что это все нужно утилизировать. Два пути: перетопка и восстановление рамок, опять наващивание. И следующий момент – это утилизация вообще полностью рамки. Когда утилизируем? Когда на них есть следы поноса, подозрения на зиматоз, есть каменный расплод, есть различные какие-то подозрения на вирусы, бактерии, или анализ показал и так далее. То есть вот в таком случае рамку мы утилизируем. Желательно обязательно ее сжечь, чтобы к ней не было доступа пчел, не было доступа каких-то других насекомых на участке. Даже если вы ее выбросите в мусор, пчелы могут найти. Даже отвезете куда-то, другие чужие пчелы могут это все взять. Этого делать не нужно и нельзя, поэтому нужно утилизировать. И последний вопрос, момент, о котором скажу. У меня бывали такие случаи. Значит, я как ответственный пчеловод, учитывая все вышесказанное по поводу замены, замещения рамок и всего остального, пришел однажды к такой ситуации. Был такой год, в прошлом году так было. Значит, вот смотрите, у меня есть улье, в улье рамки. Вот я представим, что здесь не буду бежать там еще за рамками. Представим, что вот у меня полный улей рамок. Все рамки, видите, светленькие, в принципе, нормальные. Какую не достану посмотреть при осмотре. Все такие вот хорошие рамочки, да. И бывает вот такой нюанс, вопрос. Все рамки сушь. Мы ставим сушь, пока не зацветут сады. Для того, чтобы пчелы не тратили энергию, корма, ресурсы, которых нет еще. И пока молодое поколение не родится, мы ставим сушь, чтобы им было легче развиваться. Потому что вощина, она отстраивается уже там с конца апреля, начала мая. И потом, когда у нас вот все хорошо, мы поставили красивую сушь, которую отобрали еще с прошлого года, нам нужно получить свежий воск в этом сезоне. Нам нужно обязательно поставить рамочки вощины пчелам, чтобы они вообще вощину потянули, да, и свой потенциал восковой туда отдали. А что делать в таком случае? И смотрим, у нас уже на 10-рамочный улей 6-7 рамок расплода, и там 3-4 рамки занято мед, перга, то есть все это есть. Что делать в таком случае? Опять же, второй метод изъятия. Мы берем с вами, находим рамку медоперговую, которая там уже начала запечатываться, находим такую рамку, отставляем ее в сторону. Моя рекомендация ее проморозить хорошо в морозилке при минус 20, продержать где-то с вечера до утра, потому что на такой рамке уже могут быть яйца личинок восковой моли, и если вы ее куда-то отставите в хранилище в надежде, что она достоит у вас до сборки гнезда в зиму с весенним медом, или же достоит до следующей весны, вы потом открываете, а там только моль и весь воск ваш съели. Поэтому я такие рамки, которые из улья взял, перемораживаю, потому что тогда они хранятся очень долго. Ни перге, ни меду этот мороз не вредит абсолютно. Значит, рамку изъяли, и у вас уже и вторую там тоже нашли рамку и убрали. 2 кормовых рамки, которые у вас, вот как эти у меня, там останутся на следующий сезон, или вы найдете, когда употребить. Рой поймаете свой, и чтобы не прям там на голые рамки сажать одну рамочку, дадите им, чтобы у них уже было какое-то топливо на развитие. Вот. А здесь раздвинули все эти рамочки, которые вы имеете в наличии в улье, и взяли, бахнули туда 2-3 листа вощины. Таким образом вы восковой потенциал берете самих пчел, обновляете гнездо. Отвечаю на вопрос, да, как обновить гнездо. Вот таким образом обновили. Потом дальше в сезоне опять также выдергиваете рамочку 2 и еще. И так вы из 10-рамочного улья за сезон рамок 5 100% обновите на свежей вощине. Дальнейшее
как бы сказать так, восковой потенциал пчел мы расходуем как? Мы ставим уже магазины, магазинные надставки, и можем также точно, если у вас в запасе есть медовая сушь на 145-ю рамку, вы берете полмагазина медовая сушь, чтобы сразу взяток, который пошел, они его сразу же начали заливать в эти полурамки, а полмагазина вощина. И таким образом у вас тоже и медовые рамки обновляются. Вы можете потом медовую сушь продать начинающим пчеловодам, у которых ее совершенно нет, тоже так разбавить. И вот таким образом происходит круговорот рамок в улье. Надеюсь, всем ответил на множество вопросов и видео было полезным. Если это так, то пишите комментарии, ставьте лайки, задавайте вопросы, что непонятно, будем объяснять. Всем мира, здоровья, удачи, пока.